Хотелось бы сегодня поздравить наших коллег, наших друзей из компании «Цепелин» с юбилеем. Пожелать им в первую очередь процветания компании, хороших успехов в работе. Немножечко вспомнить историю, с чего начиналось наше сотрудничество между Полтавским ГОКом и компанией «Цепелин». Это далекий 2000 год, Первое оборудование – это бульдозер D9R и погрузчик КАД 988 пришли на комбинат. И мы впервые узнали, что такое сервис компании «Цепелин», что такое оборудование фирмы «Катерпиллер», что такое сервисное обслуживание на каком-то определенном уровне. И я думаю, что это начало нового этапа в развитии Полтавского ГУКа, с этого началась сегодня история работы сервисных компаний на Полтавском горнообогатительном комбинате. За этот период времени много воды утекло, много сделано работы. Сегодня более 100 единиц работает на Полтавском ГУКе оборудование техники «Катарпиллер», которая обслуживается компанией «Цепелин». Сегодня Наши э, связи достаточно прочные, достаточно э, серьезные, и мы продолжаем смотреть в ту перспективу, которая есть, как у Полтавского ГУКа, так и у компании Цепелин, и надеюсь, что наше сотрудничество еще дальше будет процветать и быть таким слаженным, надежным, взаимоуважительным и долгосрочным.